Любовь Владимировна, какое мероприятие на вашем квартале проходит, чему оно посвящено и как часто вы проводите такие мероприятия? Мы сегодня проводим День защиты детей, так как мы каждый год проводим праздники для детей. А так у нас много мероприятий проходит вообще и масляное, и праздники, День пирога, праздник квартала. То, что, ну, много праздников. Красный на водохранилище, на соленые озера. 27 июня мы едем на море, на Кирилл. Каждый год наш квартал ездит на моря. Ездили на Черное море, в этом году будем ехать на Кирилл. Вообще мы часто проводим мероприятия, и я очень довольна, что так много детей к нам приходят. На что вы хотели пожелать своим коллегам, председателям квартальных комитетов других районов нашего города? Чтобы они подключались к нам и также проводили праздники у себя на кварталах. Это очень хорошее дело. Дети всегда радуются праздникам, так как не всегда проходят праздники для них. Они очень довольны, дети остаются. И, Наверное, больше привлекали общественность к этому. Конечно, это больше привлекали и депутатов и местные власти, чтобы привлекались к этому. Все очень... Дети тогда очень довольны, и детям, детям остается в памяти это все.